...вакцинированных обществ появятся только с 1 мая. Других нормативных или законодательных актов таких критериев нет. Если можно, вы прокомментируйте, пожалуйста. Тоже технический вопрос. На самом деле консультанты БРР и вот профессор ответственных университетов Минсуна, они там работали долго над этим. Опять-таки, мы, мы тоже не супер большие эксперты, чтобы вы понимали. На самом деле, как управление в стандартах OECD. То есть у нас это был как бы новый процесс. Понятно, что мы многое читали и изучали, но мы не претендуем на звание эксперта. На самом деле там очень четкие критерии в рекомендациях ОСФ по поводу независимости директоров. И еще о том, что вот всем этим нужно следовать. Мало того, есть определенные требования компетенции. То есть подход заключается в том, что консультанты ИБР вместе с профессором университета Байцуном определили набор компетенций, которыми должен обладать совет директоров дальше в зависимости от человека. Например, условно говоря, надо, чтобы человек разбирался в стратегии, например, в разработке стратегии, человек разбирался в нефтегазовой отрасли, э, кто, набор компетенций, то есть компетенция в стратегии, в нефтегазовой отрасли, например, там, не знаю, привлечение внешнего финансирования и так дальше. Дальше может быть человек, который, например, из пяти необходимых компетенций обладает тремя. Тогда, соответственно, они говорят, окей, вот эти компетенции закрыты, но есть еще две компетенции, которые не закрыты. И вот финальный набор э, этих независимых векторов должен приводить к тому, что все необходимые компетенции закрыты. И этот процесс уже как бы, ну, даже зависит от того, кого они найдут, и ну, кого он будет, кто будет найден, и э, как это будет происходить. — Я могу сказать, что в документе, который будет завтра осматриваться на предпринимательском, есть перечень критерий независимости. Их здесь... Э, здесь. 11, 11, штук. И долго будет uh, считать, ну, например, один из таких критериев, о котором меня самого очень часто спрашивают. Uh, первым, uh, есть то, что на ЕГЭ и на ГУ против выборения и копировки в особую компанию. Mm -hmm. <просовый>

Укртранзаз не є стороною контракту на транзит Газпромом, а є має і допоки є кредитна вода з Газпромбанку, де заставою є дохід від транзиту газу. допоки Газпром або добровільно не змінить контрагента в Україні або через Чересу відповідно без Так. там санкції заходів речі. Ну в нас є юридична позиція, яка дозволяє нам казати, що ми Це скуки юридичне питання. Цей процес відокремлення, щоб ви теж розуміли, чому необхідно терміново почали цей процес. Бо цей процес довгий. Спочатку уряд має надати офіційний офіційну пропозицію щодо відокремлення оператора ГТС, а надати пропозицію експретату навіть товариства. Потім секретарят має це погодити, потім має бути прийнято рішення. Потім має початися процес відокремлення. Потім має бути сертифікація цього оператора. І все це ми маємо закінчити до середини літку наступного року. Чесно кажучи, ми вже трохи відстаємо від графіка, і нам потрібно наганяти. Бо, ну, якщо ви розумієте, оператор ГТС це дуже складна функція, це десятки тисяч людей, це, це обладнання, це системи. Це бізнес-процес, це багато дуже великих там, нюансів юридичних, там, значних і так далі. Це дуже складний процес, який необхідно починати зараз. Це не як нам зробиться, на папері щось прийняли і все, до кінця літка, літку, має бути повністю відемлена і сертифікований європейською інституцією оператором. Ну, якщо тільки ми не хочемо зробити імітацію, якщо ми хочемо зробити реальну річ, це буде вимагати були на Ще хочемо зробити, зробити імітацію і змінити ув'язку на Трансгазі, на якусь іншу ув'язку. то Та, так від цього треба. Як це робив попередньому? Вони ж сказали, що ми все. Вони європейцями пояснювали, ми все зробили. Ми виконули не тільки там другий пакет, а тридцять другий. У нас Укртрансгаз, окрема компанія. Все зробили. Все нормально. Це пада. Ну чому робили пазутгазу? Ми відокремили оператора, все в нас розумієте? І вони мені сказали, так що ви робите? Це ж, ну, це ж все одно під, під на втораз. Вони кажуть, як? Це окрема компанія. Ми зараз теж саме зробимо з міністерством. або з скажу, ні. Ми скажемо, у нас оператор окремо. Вони скажуть, так це ж воно все одно під міністерством, під керміром, це одна така. От, от цього допустити не, ми не маємо. Лясної економічної правди. Скажіть, просто, от введення механізму незалежного нацвета, я так думаю, його конечна ціль – це повищення економічної ефективності компанії. В том числе, эта экономическая эффективность будет, наверное, касаться а, добычи. Каким образом а, вот этот независимый совет а, будет повышать экономическую эффективность а, по добыче в условиях, когда цены на газ формируются а, ручным способом, а, на газ собственной добычи? также предполагает и компенсацию компании, если она, например, продает что-то дешевле, чем оно стоит на рынке или чем оно нужно стоить. Вот комбинация этого механизма компенсации и квалификации и опыта тех людей, которые должны попасть на свет, должно позволить более эффективно развиваться, в том числе и добыча А у меня маленький вопрос по распределению функций зависимых и независимых директоров. Я так понимаю, три независимых, два зависимых, как президент можно узнать, какие функции между ними распределят, то есть кто за что будет отвечать? Можно? На этом этапе они все будут иметь на 2 свете одинаковые полномочия, они не будут специализированы, они, возможно, будут специализированы на более поздних этапах, и каждый из них будет иметь равное ключевой принцип, который заложен в Кадафе Совет, заключается в том, что э, большинство все равно остается за независимыми Просто профессор Пайсон объяснял, что они будут работать в комитетах соответствующих. Соответственно, между ними все-таки функции будут распределяться. На более позднем этапе. А на этом этапе, да? На этом этапе мы пока еще не предполагаем. И наличие комитетов тоже не предполагается. Наличие комитетов предполагается. Но они же взаимосоединяемые. Спасибо. Есть еще вопросы у mm нас? -hmm. Спасибо, заканчиваю.